благодарим Тебя за сегодняшний день. Мы смираем себя перед Твоим величием сегодня, Господь. Мы говорим, Господь, что без Тебя мы ничего не можем. Мы нуждаемся в Тебе, Иисус. И мы просим Тебя, Господь, зайди в этот зал Твоим чудесным присутствием. Принеси, Господь, обновление. Принеси, Боже, свежесть. Пусть свежесть дуновения Твоего Духа придет, Господь, к нам сегодня. Пусть Твой Дух не зайдет на каждого из нас, чтобы Твое движение началось прямо изнутри нас, через нас, чтобы, Господь, мы сопережили Твою благодать, Твое благословение на сегодняшний день, который Ты приготовил для нас. И после сегодня дай нам выходить отсюда, наполненные Тобою, чтобы мы стали ближе к Тебе, чтобы мы стали быть похожи на Тебя, чтобы, Господь, мы стали настоящими, искренними, бесподобными представители Тебя, Твои, Господь, Твоего, Господь. Мы благодарим Тебя за Твое присутствие с нами, за Твое благословение на нашей жизни. Мы благодарим, Боже, что Ты будешь говорить нам Твое Слово сегодня. И что это Слово поднимет нас, это Слово поддержит нас, это Слово укрепит, это Слово утвердит, это Слово будет как свежий елей на голову нашу. Спасибо Тебе, Боже, спасибо Тебе, Господь. Мы Тебя обнимаем, мы Тебя любим, мы Тебя обожаем, мы целуем Тебя, Господь, мы обнимаем Тебя, Иисус. Я Тебя люблю, Господь Иисус. Давайте представим себе Христа Иисуса перед собой. И давайте просто приблизимся к Нему. Давайте положим голову Ему на грудь, возле Него, на ноги Его. Давайте просто будем осознавать Его присутствие сегодня. Спасибо Тебе, Боже. Человек, у кого проблема с печенью, положите руку на себя, Господь исцеляет вас во имя Иисуса. Именем Иисуса, будьте исцелены, будьте здоровы во имя Иисуса Христа. Человек, у кого проблема с спиной, поясница, спина, будьте исцелены во имя Иисуса. Ложите руку на себя. Если у вас проблема со зрением, именем Иисуса, Божье прикосновение к вам сейчас прикасается. Будьте исцелены и здоровы во имя Иисуса Христа. Проблема в голове, у кого-то что-то середине в голове, какой-то там у вас ситуация, именем Иисуса. Примите Божье прикосновение во имя Иисуса Христа. Господь, спасибо Тебе, Боже, что Ты укрепляешь наши немощи, что Ты, Господь, прикасаешься к нам Твоей чудодейственной рукой, что Ты поднимаешь нас, Господь. Господь, Ты укрепляешь нас. Спасибо, что Ты наш Бог, который, но Спаситель наш. Не только спасаешь, Ты укрепляешь, Ты поднимаешь, Ты обновляешь наши силы. Спасибо Тебе, Боже. Женские болезни. Мы запрещаем эти болезни женские. Повелеваем убраться, уйти вон, прочь во имя Иисуса. Именем Иисуса. Божье прикосновение к нашим работам. Если у вас проблема с бизнесом, на работе, мы утверждаем сверхъестественное вмешательство Бога. Сверхъестественное решение всех сложных вопросов, процессов именем Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Боже. Просто принимайте присутствие Божье. Просто прикоснитесь к Нему сами. И примите от Него. Примите от Него. Это человек, у кого эта проблема в голове. Вы не принимаете. Примите. Просто положите руку на голову и примите ваше исцеление, освобождение именем Иисуса. Слава Тебе, Господь. Мы благодарим Тебя, Боже. Кровотечение, сестры, именем Иисуса, будьте исцелены, будьте здоровы во имя Иисуса Христа. Переутомление у кого-то, именем Иисуса, будьте исцелены и провозглашаем скорейшее восстановление во имя Иисуса Христа. Благодарим Тебя, Боже. Слава Тебе, Господь. У кого камни в почках, именем Иисуса также, будьте исцелены и здоровы
Во имя Иисуса, опухоль в груди, левой груди, именем Иисуса, рассосаться этим опухолем. Повелеваем убраться вон именем Иисуса. Будьте исцелены также и здоровыми во имя Иисуса. Мы превозносим Тебя, Господь, мы обожаем Тебя. Еще женской болезни, именем Иисуса, будьте исцелены сегодня. Именем Иисуса Христа, Божье прикосновение к вам. Проблема в лопате. Именем Иисуса, будьте исцелены во имя Иисуса. Мужчина, вереническая проблема. Во имя Иисуса мы запрещаем эту проблему. Постанавливаем исцеление вам. Именем Иисуса, будьте здоровы. Плечо, правое плечо. Во имя Иисуса, будьте исцелены. Божье прикосновение к вам. Именем Иисуса Христа. Аминь. Кто там дежурит? Есть микрофон там у вас, да? Да? Или возьмите микрофон, мы, наверное, будем много считать. Это я так в прошлый раз сказал тоже, и мы ничего не считали. Но кто его знает, может на этот раз получится. Итак, кто знает, о чем мы проповедуем по четвергам? Нагорная проповедь. Матфей 5 глава. Матфей 5 глава. Очень интересно у нас будет. Я уже 3 недели пытаюсь проповедовать о 3 стихе. Не получается. Но я думаю, что мы уже точно дойдем до него сегодня. Матфей 5 глава с 1 по 3 стихи. Увидев народ, он зашел на гору. И когда сел, приступили к нему ученики его. И он, отверзши уста свои, учил их, говоря: блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. В прошлый раз мы говорили о том, что в 1 стихе Иисус увидел народ, и сознательно увидев народ, то есть после того, как он увидел народ, он принял необычное решение. Какое это решение? Увидел толпы народа, он оторвался от них сознательно и пошел. Слушайте, человек, у кого это камень, пушка, положите руку на себя и примите ваше исцеление, друзья. Увидел толпы народа, принял решение оторваться от них. И пошел на гору. Кто был в Израиле, то знаешь, что эта гора, это не 5-минутное хождение. Это 2-3 часа надо туда добраться только. То есть это гора, которая сложно, куда сложно добираться. То есть это целый труд. Почему он это сделал, друзья? Потому что он знал, что толпа ищет в основном впечатление. Толпа ищет в основном выгоды. Толпа ищет в основном, что сделает им уютнее, комфортнее и користь. Что-то для себя хотят. Кто-то ищет исцеление, кто-то ищет, чтобы накормили хлебом и хлебом, да. Кто-то ищет еще что-то, чтобы благословение было. То есть люди, это натура людей. Люди по своей натуре эгоцентричные. Люди по своей натуре, но корыстные. И Иисус знает, что с такими людьми на фронт не пойдешь. То есть в войну нельзя идти. Микрофон надо вот так, чтобы она не шумела. То есть на войну нельзя идти с этими людьми.
И он принимает очень мудрое решение, где сразу станет все на место, все на свое место. Он решился поставить препятствие, ограду между собой и благословением, которое он несет с собой, и народом. Тем самым происходит большая разница между желаниями людьми, между людьми, которые хотели быть возле него. И сразу разделение сразу. Одни остаются внизу, и те, которые искренне хотели Божьей ценности, небесные ценности, те, которые действительно жаждали неба, те, которые уже недовольны и не могут довольствоваться уже хлебом и маслом, те, которые уже недовольны и не хотят довольствоваться просто эгоистическими существованием, те, которые уже хотели подняться выше. Знаете, человек, который живет для себя, он еще не начал жить. Чтобы начинать жить по-настоящему, это тогда, когда человек принимает решение, несмотря на себя больше, а начинает жить для другого, для людей, для Бога и для цели, которые выше него самого. Если вы не хотите и не можете просто сказать, все, мне плевать на себя, мне уже не хочет, мне уже надоело для себя жить, все, я хочу начинать жить для других. Если вы еще до этого не дошли, если вы еще живете с заботами своими и переживаете только о себе, вы не достойны быть доверены Богом небесными ценностями. Иисус знал, что Он нес жемчужины, Он нес золото, у Него были ценности неба в руках. И Он не хотел быть как Сандей, который все всем раздает подряд. Он умнее был, чем я. Он понял, что нужно сразу разделение сделать. И он знает, что не все захотят. Потому что, чтобы подняться и залезть в такое горе, это нужно иметь такой жажда. Это нужно иметь такой голод по Богу. Это нужно уже не просто голод иметь, нужно быть отчаянным. Нужно быть отчаянным по Богу. Это уже не просто, мне хочется, чтобы мне было комфортнее. Потому что, пока ты даже добираешься туда, ты уже потеряешь себе комфорт. То есть, это не для слабонервных, это не для людей, которые ищут комфорта. Потому что как раз из-за этого Иисус и поднялся, чтобы отсечь тех, которые только живут для себя и ищут своего удобства и комфорта. Иисус не начал учить, пока он был внизу с народом, со всей толпой. Он не хотел дать жемчужины толпе. Он поэтому добрался туда наверх. И когда он уже там туда добрался, знаете, что написано? Написано, что он присел, и уже не народ залез туда к нему и сел возле него или впереди него. То были народ, когда были внизу, толпа. Но те, которые уже добрались туда наверх, их уже назвали не народ, их уже назвали как ученики. Те, которые были народом вчера, уже стали учениками сегодня. Почему? Они проделили это нищенскую природу человечества. Мое, свое, мое, мне и я. Я. Внимание на себе, комфорт о себе, думка о себе, думать о себе, размышления о себе, свои желания угодить себе. Они это проделили, они это сложили там внизу, поднялись, отделили свой сек, но все неудобства, поднялись туда наверх. И они были народ вчера, они были в общем количестве, в общем числе. Всего лишь народ. Но потому что заплатили цену такую. Их уже Иисус назвал учениками. Он уже сел с учениками, уже не с народом. Народ остался там внизу. Но ученики сели с ним, перед ним. И только когда он убедился, что эти, которые сели с ним,
Уже не народ, уже не толпа, а те, которые были готовы платить цены, и что они действительно заплатили эту цену, только после того он, написано, открыл отверстие уста свои, то есть он открыл уста и начал выдавать жемчужины небесные. И начал выдавать ценности неба. И начал давать только ученикам те качества, которые нужны, чтобы выжить на земле, и не только выжить, но чтобы успешно провести жизнь здесь на земле. Знаете, Бог мне это открыл, я готовился же но перед тем, как я начал об этих нагорной проповеди проповедовать. Я читал разные проповеди, слышал проповеди, как разные люди проповедовали. Интересно, что я никогда не видел это. Никто не видел, может кто-то еще видел, но все эти проповеди, которые я слышал и читал, никто не видел эту разницу. Да, то есть я даже дома и у себя слышал, все они по-другому говорят. То есть Бог все раскрывает. Это одно. Но вот самое главное, почему Иисусу надо было делать такое разделение, да? Дело в том, что Иисус знал, что Он несет с собой, что у Него есть с собой. А то, что у Него есть, это ключи к счастью. Слово блаженный, это значит великое счастье принадлежит тому, кто сделает то. То есть, вы знаете, что люди все хотят счастья, плюс счастье. Но это счастье, они его хотят не ради Бога и не ради людей. А в основном люди, которые ищут счастье, ищут его для кого? Для себя. И Иисус хотел именно решить сначала вопрос эгоизма человека, корысти человека. И те, которые имеют данные или потенциалы победить себя, свой эгоизм, вот им уже дать ключи великому счастью, великой радости. То есть, если ты дашь ключ великой радости к эгоистичному человеку, ты наробишь такую беду. Это человек просто создаст тебе большую проблему. Это как я сделал. Наверное, это моя, вот мне все просят, чтобы я покаялся. Вот теперь только что я сейчас понял, за что мне каяться. И, наверное, на самом деле надо каяться мне за то, что я всем подряд учил, как жить хорошо. Или то, что я всех подряд учил принципы финансового процветания. Потому что вот действительно мое сердце было такое, всем помочь стать миллионерами. Оказывается, что некоторые люди не готовы. Почему? Потому что по это слова Иисуса, видите, что Он сделал? Он провел их сначала через экзамен. Сначала те, которые вырвались, которые победили комфорт, Он сначала сделал этот тест. Вот только им Он смог доверять. Поэтому теперь я уже буду умнее чуть-чуть на будущее. И каким образом? Вот, мы уже начали лидерскую школу, да? Я уже сказал, мы уже будем давать и домашние группы, я уже буду давать и работать совсем по-другому, чем как я работаю со всей общей церковью. Каждый должен доказать, на что он годен, на что чему он способен. И действительно, он готов ли платить цену, чтобы служить Богу. Он готов ли все жертвовать, чтобы служить Богу. Вот Иисус это делал. Теперь Иисус открыл уста, написано, и начал говорить. Он начал учить и говоря. 3 стих. Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны нищие духом. Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Это первое его учение. Давайте поразмышляем об этом. Блаженны
нищие духом. То нищий духом, тот будет иметь вот эту огромную радость, огромное счастье, за которое говорится. Если ты сможешь поработать над собой, так, чтобы быть нищие нематериально. Потому что некоторые так и понимали раньше. Помните, раньше понимание такое, что если ты верующий, нельзя быть богатым. Если ты верующий, тем нищий, тем лучше. Но это не то, что Иисус сказал. Он не сказал блаженные нищие материально. Он не сказал блаженные нищие финансово. Он говорит совсем за другой нищеты. То есть, тот факт, что человек нищий физически, еще не значит, что он угождает Богу, что он угоден Богу. Или он попадет в Царство Небесное. Получается, что нищета материальная и финансовая не есть достоинство в глазах Бога. Потому что в Украине меня ругают. Что зачем мы говорим за деньги? Зачем вы вообще о деньгах проповедуете в церкви? Зачем вы вообще, они хотят, чтобы я за это каялся? Но за это я не буду как раз каяться. Потому что не за это нужно каяться. Быть бедным и нищим не есть достоинство. Быть нищим материально еще не значит, что Бог тебя примет. Здесь говорит о другой нищете. Блаженные нищие духом, вот, нищие духом, их не Царство Небесное. Они попадают в Царство Небесное, потому что он нищий не физически только, или он богатый физически, но он нищий духом. Почему Иисус тогда говорил, иди раздавай свое имение нищим. Но если ты отдашь им, ты тогда попадешь в Царство Небесное. Что, неужели Иисус не имеет в виду, что нужно быть нищим, чтобы попасть в Царство Небесное? Нет. Он имеет в виду, что богатство этих людей мешало им быть нищим духом. Понимаете, да? Но получается, что если человек нищий духом, тогда вот такому человеку как раз можно доверять богатство. То есть, если вы будете нищий духом, вы хороший кандидат на то, чтобы быть богатым материально. Но вот, что я говорил, что, может быть, за это и надо было каяться. Это то, что люди, которые зачастую приходят в церковь, и они хотят быть богатыми материально, к сожалению, не всегда имели до того нищий дух. Они не стали нищим духом. Они не сокрушались, они не имели права на сердце. Поэтому, когда кризис приходит, такие люди становятся неменяемыми. Потому что у них дух не был правильно. Они не стали нищим духом. Поэтому потеряли деньги, и надо было потерять. И Бог специально это сам устроил. Чтобы проверить, где твое сердце. Потому что где твое сердце, зато тому будет плакать. Если человек, у кого сердце в деньгах, он теряет эти деньги, и он теряет Бога. Он обижает на Бога, на пастора, на церковь, на все в мире, и убегает, и вообще теряет все, потому что это была его жизнь. Там было его сердце. Но человек, у кого сердце в Боге, это как раз проверка. И это как раз повод для него, наоборот, еще стать более нищим духом. Потому что иногда нужно, чтобы Бог сделал с нами то же самое, что Он говорил этому богачу, что иди раздавай. Но на этот раз, даже если сам Иисус появится сейчас и скажет, иди раздавай, никто не раздаст.
Поэтому Бог по-другому теперь выполняет эту задачу. Он позволяет случиться такое дело, как есть Capitol и так далее. И так далее. Уже хочешь, не хочешь. Он использует твой наживу, твой коресть, чтобы как раз тебя поймать. И учить тот же самый урок. Так что наш Бог умный Бог. Но, когда такие вещи происходят, те, которые имеют хорошее сердце, правильное сердце, эта трагедия позволяет им еще больше сокрушаться. И они становятся по-настоящему нищим духом. А у кого неправильное сердце, у кого была нажива только на сердце или коресть. О, все, я потерял свою квартиру, или я потерял свое имение. То где теперь? Только и буду жить этой проблемой. Квартира, имение. Уже ничего, ни Бога уже нету, никого, ничего уже не важно. Уже. Потому что они живут этим, где твое сердце, там, где твоя ценность, там, где твое сердце тоже. Ценность. Некоторые люди теряют, это приближает их к Богу больше. А некоторые теряют, это вообще уводят их от Бога. Почему? Вопрос, где сердце? Что является ценностью. Но тот, который приближается к Богу еще больше, Бог ему еще доверит еще 10 раз больше. А человек, который уходит, он теряет не только эти, он теряет вообще и то, что имел, и еще и Царство Божие теряет. Итак, давайте мы начнем. Исайя 66 глава. Что такое нищий духом? Что такое нищий духом? Исайя, а где девушка, кто будет читать? Есть, да? Ну, считай, ну, а чего ты... Извините, стих, вы сказали стих? 66 глава вы сказали. Второй стих. Угу. «Ибо все это сделала рука моя, и все сие было, говорит Господь. А вот на кого я презрю, на смиренного и сокрушенного духом, и на трепещущего перед словом моим». Потрясающее местописание. Все, ты не можешь впечатлять Бога имением, золотом, серебром, домом, машиной, крутостью, слава, богатство. Все это, что он сказал? Все это сие было, говорит все Господь. Это И соделала рука моя. все это не то, что было у Бога. Он сам вообще все это производил. Все это сделал. Богатство, слава, все. Это же он придумал. Это он подарил нам это все. Все это уже было. Еще не такие богатства. Еще не такие квартиры, да? Это Бога не впечатляет. И при том, что это Он создал это все своими руками. И просто решил тебе дать чуть-чуть. Чтобы облегчить твою жизнь в чем-то. Или добавить твоей радости в чем-то. Этим мы не можем Бога впечатлить. Дальше читаем. А вот на кого я презрю. А вот на кого я презрю. На кого же, кто же его впечатляет? Кто Бога может впечатлять? Чем мы можем Бога впечатлять? На смиренного и сокрушенного духом. На смиренного и сокрушенного. Вот что такое быть нищим духом. Об этом Иисус имел в виду. Умение быть сокрушенным. И как трепещущего перед словом моим. Умение быть умение держать трепет перед Богом. Знаете, это страшно. Вот такой трепет перед Богом, о котором здесь говорит, я давно в церкви не наблюдал, не видел. Мы потеряли в основном трепет перед Богом. Мы потеряли в основном вот это трепещущее и что? Смиренный перед Богом. Но смиренного и сокрушенного духом. Сокрушенного духа. Есть 3 вещи там в этом стихе. Смирение перед Богом, сокрушение перед Богом и трепет перед Богом. Вот что такое нищим духом, нищий духом.
если Иисус говорит, великая радость тому человеку, у кого нищий дух. Как мне знать, есть у меня нищий дух или нет? Как мне достигнуть нищеты в духе? 3 вещи. Умение просто полностью сокрушаться перед Богом. Господь, я никто. Господь, я никто. Нищий духом. Трепет, сокрушаться перед Богом. Просто сокрушаться, говорит Господь. Плакать перед Ним. Сокрушать сердце перед Ним. Сказать и уничижаться перед Ним. Говорит, Господь, я никто. Вот твоей крутости. Ты от Царства Божьего пропусти Царство Божье от твоей крутизны. Это вот важность наша, а не лишит нас Царства, друзья. Вот это не хватает церкви в последнее время. Не хватает нищеты духа. И я вижу людей, которые приходят к Богу, которые каются, и я удивлен, что за покаяние у них. Когда я покаялся, Бог это что-то святое. Трепет такое сокрушение, плачешь перед Богом. Ну, ты только прославление начинается, сокрушается, поклонение, падаешь на колени, ищешь его лицо, просто все касается тебя, все цепляет тебя. Быть нищим духом, это умение просто сокрушаться перед Богом. Быть нищим перед Богом в духе, это умение смиряться. Просто я никто, Господь, ты все, я никто. Я еще не видел человека сокрушенного нищим духом, у кого есть гордость. Невозможно, несовместимое понятие. Я не видел человека нищего духа, у кого заносчивый вид, заносчивый самый, перед никого. Он трепете ходит перед Богом. Он уважает всех. Он видит Бога во всех. Он смирен. Он простой. У него чисто все. Чистые помыслы, чистое сердце. Он желает больше всего угодить Богу. Больше всего угодить Творцу. И трепет, третий. Сокрушенное сердце у него, смирение у него и трепет. Когда речь идет о Божьей, он не спорит. Это как мы здесь в церкви. Одно случай. Девушка работала в офисе, и какой-то здесь звезда локального масштаба. И я случайно выясняю. Оказывается, уже 2 года встречаются, или год встречаются. Причем мы не встречаемся в церкви. Они еще так встречаются, что начали жить вместе половой. Я говорю, ты сидишь у меня здесь в офисе, а тут поет на сцене. Я говорю, просто что-то задушит кого-то. Вообще страха Божьего ноль. Ну ладно, 1 раз попали, или упали, или 2 раза упали. Но вообще жить 2 года системно. И ты ему еще говоришь, что ты наделал? Мы вызвали их на духовный совет. Девушка плачет, говорит, да, была, каюсь. А он говорит, нет, ничего не было, не спас. Она же говорит, ты же спишь. Она говорит, признается, кается. Он говорит, это пускай она говорит, что хочет, а я не сделал это. С кем тогда она сказала, ну не я, ну мы только дружим с ней, все. Нету сокрушения сердца, нету трепета перед Богом. Помните ситуацию в Деянии апостолов 5 глава? Анания и этого. А? Сафира. Сафира? Сапфира. Анания и Сапфира. У них тоже не было трепета перед Богом, не было сокрушения. Но Бог показал ему единство. Слава Богу, что Бог долготерпит, потому что всех нас придется ему убить вообще, всех нас.
Полу церкви просто вымрет однажды и все. Если не больше. 90% церкви бы выпало, просто каждый день в церкви будет похороны, получается. Потому что мы не знаем, что такое быть нищим духом. Знаете, почему мы ищем счастье, и мы не можем его найти? Это путь к великому счастью написано. Блаженный, это значит, я даю вам путь к великому счастью. Если найдется люди такие, которые смогут работать над собой перед Богом, так влюбиться в Бога. Ему не придется искать счастье в замужестве. Ей не придется искать счастье в замужестве. Ему не придется искать счастье в бизнесе. Ему не приходится искать счастье в контрактах. Ему не придется искать счастье в женщинах, в славе, в машинах. Из-за того, что мы не выполняем условия Божьи для великого счастья, мы начинаем искать заменителей в основном. Фальшь. А мирские вообще отпустили до такого, что они ищут счастье. Это уже то ли в алкоголь, то ли в блуде, то ли в извращении. Тем дальше ты уходишь от этих принципов, ведущих к счастью, тем ниже ты опускаешься в поиск удовлетворения этих твоих, поиска этого счастья. Поймите, Иисус принес, будучи автором жизни. Он его создал, он автор жизни. Он знает все, что нужно, чтобы эта жизнь состоялась. Он автор жизни, он создал жизнь. Он знает, что нужно делать, чтобы эта жизнь принесла счастье. Он автор жизни, он знает источник счастья. И он знает, что именно счастье есть самое завидное желание каждого живущего на земле. Он знает, что это тоже, это поиск с утра до вечера. Те, кто ищет деньги, кто хочет зарабатывать, ради чего? Чтобы он был счастливым. Те, кто пьют и курят, ради чего? Почему? Чтобы чувствовать себя счастливо. Все, чтобы люди не искали, они ищут счастье. Именно счастье есть причиной нашего 8-часового рабочего времени, 12-часового, 16-часового рабочего времени. Все, что мы делаем, просыпаемся рано утром, ложимся спать поздно, но нам ни до кого не имеет значения. Мы все тянем одеяло на себя. Все это одно объяснение. Ради того, чтобы я был счастлив, чтобы я был в радости. И автор жизни говорит, ведь я вас не забросил в этот мир с инструкцией, что выживайте как хотите. Давайте ищите, давайте, начните драться за счастье, начните искать счастье, где поймет. Нет, я вам дал жизнь, и я также принес вам подсказку, тайны, источники к этому счастью. И это секрет счастья, оно и здесь написано. На него мы сейчас смотрим. Источник счастья именно заключается в этих вещах. Великое счастье будет у того, кто смеет смирить себя. Великое счастье будет у того, кто смеет жить сокрушение и сокрушенности перед Богом. Великое счастье будет у того, кто сможет ходить перед Богом трепете. Следовательно, Иисус вынес понятие счастья из
понятия физического или материального выражения. Следовательно, счастье не есть и не найдется в материальных вещах. Нельзя будет его найти в материальных вещах. Счастье, значит, это находится только внутри человека. И внутри человека выходит, будет ли этот человек счастливым или несчастливым, зависимо от того, соблюдает ли эти условия для счастья или нет. Человек может быть миллиардером и все быть нищим духом. Он сокрушается перед Богом. Но не ошибайтесь, быть нищим духом вовсе не обозначает трепет перед человеком. Нет. Быть нищим духом вовсе не обозначает смирение перед людьми. Нет. Это тоже будет, но когда нужно будет. И трепет перед нищим в духе не обозначает сокрушенность перед человеком. Человек, который нищий духом, друзья, он прежде всего знает, что он ходит перед Богом. Человек, который нищий духом, он прежде всего влюблен в Творца. Желание Бога становится его приказом. Присутствие Бога сокрушает его до слез. Упоминание его приносит его в трепет. Он знает о его авторитете. Честно говоря, очень мало людей, кого я сейчас вижу в церкви, то вообще ведет себя, как будто у них вообще какой-нибудь авторитет есть. Помните, когда это кризис были, эти все разговоры, статьи и так далее, люди ведут себя как хулиганы. Нету пашота, нету трепет. Зайдите в форум, зайдите в интернет. Начнете слышать всякие гадости. Люди верующие пишут такие вещи, что ты думаешь, Боже мой, ужас. Неужели эти люди могут быть верующими? Невозможно, чтобы такие люди были верующими. Люди позволяют себе обсуждать и осуждать, кого хотят. Люди позволяют себе говорить, использовать любые эпитеты на сторону, кого хочешь. То есть жесткость духа. Но такие, это прямая противоположность, сокрушенность. Такое впечатление, что у людей души вообще уже нет. Церковь, если мы с вами потеряем это состояние нищеты духа, будем искать счастье, вплоть до севера, будем искать радость аж до юга, будем искать счастье, восток, запад. Но если не будет состояние нищеты духа, хоть иди в море, от Хавеса, от на космос лети, не найдешь его. Не бывает счастье вне этих принципов. Давайте будем работать над собой, друзья. И пускай эта неделя поста и молитвы, которая будет, возвращает нас в это место. Место сокрушенности перед Творцом. Пусть эта неделя освященная, которая будет у нас, возвращает нас в место, где мы становимся нагими перед Ним. И где мы даем Ему знать, что я никто перед тобой. Еще одно определение нищим духом.
слово «нищий духом» происходит из слова «нищеты» или «бедность». Иногда, чтобы понять нам значение слова, нужно найти параллель. Когда мы говорим о нищий духом, давайте создадим себе образ параллели. Что значит быть нищим вообще? Не духом сейчас, а материально. Это параллель. Бедность. Недостаток. Бедность. Когда мы говорим, что эти люди очень бедные, нищие, они совсем нищие. Это значит, они лишились всего. Лишились всего. Они лишились достоинства человеческих, благ основных. У них нет основных элементарных благ, материальных, физических. Теперь давайте перенесем это на нищете духа. Это означает, не быть нищим духом, я должен постоянно представиться перед Богом и перед собой, как человек, ничего не имеющий. Ничего не имеющий. Я Господь нищий. Я ничего не знаю. Ничего не имею. Ничего не владею. Не на показ публике. Публике как раз все имеешь во Христе Иисусе. Но в твоем хождении с Ним. Поэтому написано нищий не физическом, не материи, не. Потому что Бог не любит показ. Я такой нищий. Не. Поэтому он обращает внимание совсем на другое ударение делает. В твоем хождении перед Богом. Так же, как трепет, так же, как смирение, так же, как сокрушенность. Постоянно вид себе перед Богом, что я никто, я никто, я никто, я никто, я никто, я никто, Господь. Вот я, Господь, я ничего не могу. Без Тебя, Господь, вот я, Боже. Я никто. Я нищий, я голый, я босый. Я никто, Боже. Я никто перед Тобой. И вот это состояние, что я никто, я ничего не имею, оно следующее просто приводит тебя к тому, что тебе хочется просто падать перед ногами Его. Просто сдаться Ему. Это состояние смирения. Оно потом зарождает другое состояние сокрушения и сокрушенности. И трепет. Но в чем же блаженство этого всего? Дело в том, что если Богу, если вам удастся достичь этого состояния, посмотрите, какая будет Божья реакция. На кого я призру, считай, ну девушка. Считай, сейчас, пастор, одну минуту. Уснула. А вот на кого я презрю, на смиренного и сокрушенного духом, и на трепещущего пред словом моим. Как только, что Бог видит, что вы искренно, нищие, трепещущие, смиренные, сокрушенные перед Ним. Творец небес и земли начинает убрать его взор отовсюду и его направлять только на вас. Потрясающее благословение. Потрясающее. Разве это не счастье? Даже если я смотрю на некоторые из вас, вам уже так счастливо. А я в никто. А что тогда будет, если президент Украины будет на вас смотреть? Вы будет на седьмом небе. А он тоже никто. А что тогда, если вообще Творец неба и земли принесет свой взор и скажет, ты такая особенная. Ты такая особенная. Вот мне все равно плевать, что творится с миллиардами, 6 миллиардов или 5. А вот на тебе, вот ты мне особенная. Вот на кого я презрю.
А многие из нас, мы пытаемся делать все, чтобы он на нас презрел. Не презирайте все. И уже ходим на ночные молитвы, и по 2 раза в неделю, и по 3. Что-то Бог отказывается презирать на нас и все. Такое впечатление, что ему не до тебя. Уже постишься, уже посты берешь, уже молитвы, уже то дело, уже то. А потому что ты не выполнил условия. Не через дела закона. Не жертву хочу. Сокрушенное сердце. Вот на кого пришел. Макабаку буку рабакабая. Жегалам буку бакабака, бакабаку собая. Боже, желай помоги мне, Боже, сокрушаться. Любой ценой, Господь. Помоги нам быть сокрушенным. Помоги нам, Господь, быть по-настоящему смиренными перед Тобой. Оказывается, вот оно что. Вот оно что. Вот оно что. Так просто и так далеко мы от этого. Вот так оно близко. А мы вот такое впечатление, что так сложно. Оказывается, нет. Вот в чем блаженство. Почему? Великая радость будет у того. Великое счастье будет у того, который смог усмирить себя, быть нищим духом. Великое у него счастье. Теперь понятно, почему великое будет счастье. Если Бог на него презирает, если на него только, к нему Бог приходит и только заботится, внимание Божье только на нем. Если Бог только презирает, это не просто значит смотрит. Презирает, это значит, что и внимание Бога на этого человека. Забота Божья на этом человеке. Благоволение Бога на этом человеке. Милость Божья на этом человеке. Вот она что. Как это так, не будет счастья у такого? Конечно, это уже на тебе счастье. Это уже такое счастье будет. Боже. Вот почему счастлив он. Он нашел Божье внимание. Он поймал его взор. Он становится любимцем у Бога. Потому что он смог достичь этого состояния нищеты духа.